Виноситься обговорення будівництва житлового будинку по улице Мешникова, 7Б. В роботі! Пропоную закрепить регламент збору. Представитель радіодміністрації, покажіть, гена. Геркулес. Внимание другим. Хорошо, хорошо. Внимание. Регламент сборов предлагаю следующий. Докладчику дать до 10 минут. Выступающим до 3 минут. Обговорение до 3 минут. Чи будуть заперечені? Прошу проголосувати. Хто за порядок денний? Прошу проголосувати. Дякуємо. Слово для виступу надається представнику замовника будівництва, заступнику директора ТОВ Будинформ. Прошу. Добрый день, дамы и господа. Мы пригласили вас сюда, чтобы рассказать о своих планах застройки на Мечниково 7-Б жилого дома. Данный участок принадлежит фирме на правах аренды Буденком. Договор аренды заключен полностью... Как вам не стыдно? Как вам не стыдно? Молодой человек. Молодой человек. Молодой человек. А ну-ка внучек расскажи мне, где ты? Нет, сынок, подожди. Нет, я хочу тебя таким сама посмотреть.

Как тебе не стыдно? Еще раз здравствуйте. К сожалению, некоторые люди очень некрасиво себя ведут. Еще раз хочу повториться. Данное здание принадлежит фирме Буденформ на полностью законных основаниях. Согласно договору аренды, Киевской подписанным мэром еще Мельченко на 15 лет. Фирма Буденфом э, входит в очень крупный полдень. ФАМ-групп. Холдинг э, работает полностью на законных основаниях. Весь, весь, проект, весь договор и решение сессии прошли полностью все необходимые согласования и заключения. В том числе с придем станции к содалению а показать абсолютно все документы. Кому будет интересно, мы предъявим после этого мероприятия, которое превращается, к сожалению. Во что? А... Мы знаем о тех проблемах, которые сейчас существуют в этом районе. Мы знаем, что рядом ведется строительство. Естественно, жители недовольны. На сегодняшний день... На сегодняшний день... сверху на холме, возле которого мы собираемся строить, находится в, в аварийном состоянии. Холм находится в оползневом состоянии. Если в ближайшее время не укрепить этот пол рухнут действительно все дома. То, что строим мы, те мероприятия, которые мы хотим проводить, они согласованы полностью с официальной городской службой СУПР, которая занимается охраной склонов. Согласованы с органами архитектуры и органами строительства.

внимание. Полностью все строится, проектируется на полностью законных основаниях. Мы готовы выслушать любые ваши предложения и пожелания. Обсудить все, что вы нам предложите. Кому будет интересно, пожалуйста, мы предъявим все документы, которые необходимы. Спасибо. Я еще раз хочу представиться. Зовут меня Илья Александрович, Твои фамилия моя, на В конце данного мероприятия мы оставим адреса, по которым к нам можно обратиться, внести любые предложения. Архитектору проекта, пожалуйста, Я зовут Воспор, Я представитель проектной организации. Я представляю организацию архитектурное бюро ИЖО. Мы являемся одной из ведущих проектных организаций не только Киева но и Украины. Принцип нашей организации строгое соблюдение всех действующих нормативов всех действующих. У нас принцип нашей организации – строгое соблюдение всех норм, законов Украины, архитектурно-строительных норм, и мы действуем только в правовом поле. У нас уже успешно построены объекты на Печерске, гораздо больше сложности успешно возведены. Проект данный прошел все органы согласования, прошел градостроительный совет. Есть получены все разрешения от всех ведомств, служб, все технические условия собраны. То есть проект э, производится на полностью законных основаниях. Проектом предусмотрено э, все, э, все пожелания граждан жильцов района. Это и благоустройство, и спасение склона от обрушения путем устройства подпорной стены. Вы знаете, что склон этот обрушается. Он находится в аварийном состоянии, вымывается грунтовыми водами для того, чтобы спасти этот склон. Мы устраиваем подпорную стену, передаем нагрузку на наше строящееся здание. Мы спасаем жителей микрорайона путем устройства определенных мероприятий. Спасибо за внимание. Спасибо.